Такой дождина, ливень, тут все мокрое, у меня ноги мокрые, я сижу, ногти пилю. Какие серебряные капли, посмотрите. Боже мой, какая же красота. Это вот чудо природы. Я нахожу в ливне, в дожде вообще, вот в этом проявлении, именно чудо. Знаете почему? Потому что я чувствую, насколько это благодать. Вода – это жизнь. Без солнца, вот этого величественного светила. Знаете, что такое Бог и что такое Бог? Большая огненная голова. Это есть солнце и дождя. Нет жизни. Красотища, красота. Я уже по самые колены мокрая. Сидела, пилила, пилила уже. Что тут? На вторую руку перешла. Думаю, дайте я вам покажу, что у нас солнечный дождь. Смотрите, как капли напитаны солнечными лучами. Они блестят и светятся, как кристаллики. А вот тут бегут капельки. Побежали по своим делам. Зеленушку мою помочила. Вот этот горшок лучше помочила, этот меньше. Тут тоже помочила, но меньше. Вот у меня кинза, прям сказать. Вот укроп. Здесь там я посадила, просто бросила семена, они тут зимние были в горшке. От цветов они проросли. Представляете, у нас зима какая суровая. А семена, ну то, что может, то, что в третьем этаже, поэтому. Семена проросли бархатцы. И там вот тоже. Вот, бархатцы. Это базилик, это петрушка. Это укроп, это кинза. Это герань, сами знаете. Ну вот. Сразу так тепло-тепло стало, солнце вылезло. Оно, в общем-то, и не пряталось, но такой маленькой дырочке облаков торчало. Чуть-чуть было. С очки натяну. О, нифига себе, очки натянуло, теперь лужи видно. Лужи. Ой, Господи, какая благодать. Блин, как это можно не любить? Вы знаете, вот можно жить только ради всего вот этого прекрасного. Что может быть прекраснее проявление природы? И детский смех, и глаза собаки. Что может быть прекрасным? Полет майского жука. И даже вот эти дворики лающие. Они такие, кстати, дисциплинированные, эти дворики. Утром такие идут из-за своих укрытий на завтрак. Тык-тык-тык в сторону помойки. Это, знаете, это прям цепочка так. Тык-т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 ык передвигаются. Я даже не вижу, что там показывает, потому что солнце. Передвигаются так чик-чик-чик-чик цепочкой к помойке. Там тыры-ры-тыры-ры, потом по своим делам обратно. Тык-тык-тык-тык-тык-тык к укрытии. Ночные, потому что когда выходишь ночью, поздно мусор выносишь. Боже мой, их там нету, собачек на помойках. Солнце вам, друзья, и дождя, а значит жизнь. Ставьте лайки, друзья, ставьте лайки. Ставьте лайки. Солнечные лайки. Ой, ничего не вижу. Вот такие солнечные лайки. Всех люблю. Чао, какао. До встречи. Какая мощь, мы никогда не победим природу. В этом есть суть всего творения.